Я дуже рада взяти участь в цьому проєкті. For foreign guest. Hello, I am very glad to take part in this project because we exist in the situation of total war and projects oriented for peace and for dialogue are very important for us. Переходимо тепер на російсько-українську, оскільки я читатиму тексти російсько-українською мовою. Ну, хто не розуміє, синхронного перекладача нема, <laughs> тому буде так. Перший текст я прочитаю, мабуть, один із своїх улюблених текстів Лорки. Вибір був між трьома. От, буде текст, який називається російською мовою Забита церква, «Була до Большої війни. І потім на цю ж тему трохи свої кошти. У мене був син. І Він ушов в катакомбу. Я увидел его непоседу на лесенках панихиды, и пастырю в сердце он выплеснул свой котелок. Я стучался в могилы. Сынок мой, сынок, сыночек! Я разгладил морщинку на зеркальце и догадался, что любовь моя стала рыбкой, далеко, где глохнут колеса. У меня была мила. У меня была мертвая рыбка под пеплом кадильни. У меня было целое море, боже мой, у меня было море. Я хотел зазвонить с колокольниц. Но черви точили плоды, горелые спички глодали весеннее жито. Видел я, как прозрачный журавль алкоголя расклевывал черные лбы умиравших солдат и видел палатки, где пускали по кругу стакан со слезами. Первоцвет и причастие. В них я тебя отыщу. Сердце мое, когда пастырь поставит осла и вала у морозной чаши пугать полуночных жаб. У меня был сын. И мой сын был сильный. Но мертвецы сильнее и скоро сгладают небо. Был бы мой сын медведем, я не боялся кайманов, не глядел бы, как море прикрутили к деревьям, как насилуют гавань солдаты. Был бы мой сын медведем. От морозного мха я зальюсь под брезент. Я же знаю, мне сунут мешок или галстук, но на гребне молитвы я все-таки выверну руль, и камни охватят безумие пингвиновый и чаек, чтоб каждый, кто спит или спьяну поет, закричал. У него же был сын, сын его, сын. Он только его был и больше ничей. Это сын его был, его сын.